Добро пожаловать на мою страничку. Всем спасибо, кто посетил и подписался. Двигатель 4.0 бензиновый, 249 лошадиных сил. Автоматическая коробка передач. Полный привод, машина 2008 года выпуска. Габарит IPF Super LEDX 11 и туманки IPF Yellow. Сигнал IPS Superior Bass Horn 330 плюс 400 Гц. Выхлоп Ganador Mafera 4W Vertex с USGD951. Полная шумовиброизоляция всех пяти дверей и задних крыльев. Голова Alpine 530 Ватт. Акустика DLSR 6 LE. Addison SRX 4 подключен мостом 2 на 175 Ватт номинала. Subwoofer Sundown на 2E8 V2 подключен на втором. На сапусе Lock iOS. Или 501 подключен 850 Ватт номинала. Серебряные провода на акустику. Качественные линейники. Подиумы для динамиков тоже на совесть. Камера заднего хода. Крутая эмблема JDM Caspioc Silk Blaze. Подогрев сидений. Два режима обогрева, теперь зимой после автозапуска сидушки прогреются как надо. JDM чехлы из кожи, класс JDM оплетка руля, гарсон из кожи. Cody. Защита ДВС радиатора JOS. Полировка лобового стекла оранжевым алмазным порошком. Подушки JOS. Тормозные колодки Project Mobile Spec 0500C. Ксенон KXN 4300K. На ксенон в ближний свет в рестайл сурфе стоит соколь аж 11. Почему-то резко захотелось все-таки завершить поставленную летом задачу установить оптитронное табло.
Тогда я это откинул, ибо найти его было нереально. На свежий год и 5-ступ автомат, и вот чисто случайно нашел. Тормозные диски Dixel перед глюзат. У меня в стоке обычный резиновый руль. Сразу хотел его затмить, искал разные варианты. Тайвань, как все, ставит комбинированный отсек, так как он не стреляет по цвету. Короче, тупо купил оригинал новый и доволен. Поменял в сервисе, заодно рулевые концы и втулки стабилизатора для профилактики и развал. Короче, был на стенде, замеры прилагаю, отсечку тоже получилось снять, на стенде ровно 250 км в час разогналась при изменении параметров настройки в более злые, идет закрытие дросселя и все. Какой-то конфликт софта и прошивки японской. Сказали, разберутся на неделе и зальем прошивку еще злее. Диповые диски Кассия, зимняя резина Dunlop Intermax J8 SUV. На зимнее время взял диски R18-9J плюс 12 и резину шип Yokohama IG65. Интересно, что за две зимы потеря шипов где-то 5-7 штук. Переняли какую-то, видимо, технологию у европейцев. Приветствую всех, кто зашел на мою страничку. Подписывайтесь, оценивайте.